Всем привет, ребята! Вы на моем канале, и сегодня я развею тут миф, что Чокопай у меня шоколадный, Чокопай. У меня еще там в коробке много. Ой. У меня еще целых раз, два, три, четыре, пять. Еще 5 штучек. И шестую я развею миф о том, что если Чокопай, у меня есть мисочка, засунуть в микроволновку, то он расплавится. Давайте сегодня примерим этот миф. Раскрываем Чокопай. Я не знаю, имеет ли значение, шоколадный он или не шоколадный. Итак, кладем. Я беру вас с собой. Мир микроволновки. Моя микроволновочка, здравствуйте. Он так аппетитненько выглядит. Я думаю, нужно поставить на 2 минутки. Теперь ждем. Я пока обычно уберу. Фантик выкину. И буду ждать. Пока находится. Ну, нужно пока эти 2 минуты что-то поговорить с вами. Я хочу, чтобы вы подписались на мой канал, потому что сейчас у нас идут аттестатные контрольные работы, аттестатные, переводные, и сами видите, что времени у меня нету снимать. Плюс я готовлюсь на 1 июня, я поеду в Юргу на соревнования по танцам. Мне нужно готовиться там, поэтому я физически не успеваю снимать видео на свой канал. Валерия Данцы 12, подписывайтесь на этот канал. И например, сейчас смотрите видео о растопленном Чокопае в микроволновке. И обязательно подписывайтесь, потому что на 20 подписчиков, не 20 тысяч, 20 миллионов, а просто 20 подписчиков, я разыграю очень красивенький такой бокс от Валерии Данцы 12. Я уже половину бокса сделала. Я уже чувствую запах шоколада, но что-то не... Капец, ребят, смотрите. Как же это капец красиво, смотрите. В общем, это миф работает, я его проверила, собственно, сейчас я буду кушать. Вы же посмотрите на эту красоту, как же это красиво. Подписывайтесь на мой канал, смотрите мои видео чаще. С вами была я, Валерия Данцы 12. Всем пока-пока, проверяйте такие же мифы.